Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем сегодня наше общение с епископом нашей церкви Посольства Божьего. И я хотел продолжать ту тему, которую мы начали на прошлой неделе, и закруглять наше общение с ним за эти три недели. Почему вы думаете, что Бог допустил все эти изменения вообще Посольства Божьего, эти все атаки, эти все гонения, вообще весь процесс, который сейчас начался? Почему эти атаки, почему эти давления? Вообще мы все принимаем это, вот члены церкви, пастыри, это как судьба. Это как судьба любой реформаторской церкви, активной церкви. Я думаю, из-за активности это прежде всего. Из-за церкви, это ждет любую церковь, которая заявляет, которая наступает на тьму, которая выступает против беззакония. И это одна из причин, почему эти атаки. Потому что, как я говорил на прошлой неделе, борьба между тьмой и светом была, есть и будет всегда. Никто не будет приветствовать прогресс какой-то или какие-то перемены, которые отвоевывают то, что было завоевано до тебя. Это естественный процесс. Я думаю, что еще атаки из-за того, что украинцы они не принимают из-за традиций, вот, протестантизм. Вот. В частности, особенно из-за вашей неординарности или как уникальности, то, что вы, человек из Африки, учите украинцев. Я думаю, это тоже повлияло на то, что восстали многие люди, которые не допускают даже мысли, чтобы их учил кто-либо другой. Хотя, если поехать, посмотреть Европу, мир, я говорю о развитом мире, то это абсолютно, все равны люди там. Абсолютно нормально, где китаец, японец, африканец, европеец. Там нет проблем, кто у руля, кто главнее, кто в подчиненных. Много белых в подчинении у африканцев, потому что они большего достигли. То есть Америка самая ведущая держава мира. Она же президент темнокожий. Даже президента чернокожий. То есть мы еще находимся на пути к демократии. У нас еще эти традиции. Вот я думаю, это тоже одна из причин, почему атаки, почему давление. Конечно, потому что церковь большая. Всегда все, что большое, всегда несет какую-то потенциальную угрозу. Но я хочу повториться, что церковь это не угроза, это благословение для государства, благословение для людей. Церковь призвана вносить духовность, церковь призвана вносить Слово Божье, изменять судьбы, поднимать ценности Царства Божьего, поднимать ценности семьи. И этим и занимается наша церковь. Если посмотреть по деятельности, то это основная наша работа. Вот. Но, конечно, найти изъяны можно у кого угодно. И у нас тоже есть свои изъяны, потому что так же, как в любом человеке, так же любая церковь имеет эти вещи. Вот. Поэтому, я думаю, эти атаки, они были предназначены, я думаю, Богом. Для чего? Для того, чтобы, конечно, очистить церковь, перевести на новый уровень, чтобы родилась новая церковь, поднять новых молодых, перспективных людей, чтобы, конечно, чтобы и научить нас чему-то, потому что любая трудность, которую допускает Бог, я верю в то, что это есть Божий промысел также. То есть Бог что-то хочет нам говорить, Бог что-то хочет тоже менять и в нас. Вот. Это благословение. Нет проблемы в этом, что происходит. Просто это судьба Божья, которую мы принимаем, которую мы благодарим Бога за это. Вот. Но мы также знаем наше призвание, мы знаем наше видение, мы знаем наши цели, и мы будем продвигать, спасая людей и распространять Царство Божье. Да, это абсолютно верно, потому что не бывает победы без сражения. Победы не будет, если не будет сражения, и не бывает возвышения без испытаний. И поэтому я думаю, что это все то, что Бог будет использовать как трамплин для того, чтобы мы как церковь могли осуществить
то, к чему он нас предназначил. В принципе, я лично вижу сейчас по тем изменениям, которые происходят в посольстве сейчас, что если бы не было этого кризиса, я лично бы некоторые вещи бы не видел. Не видел бы людей, как люди на самом деле живут. Я всегда видел людей, потому что я иностранец, я видел людей, как люди в церкви. И я думал, что они так и живут везде. И только благодаря кризису я увидел людей, как они есть на самом деле, как они живут. И это мне помогает перестраивать церковь так, чтобы мы могли избежать подобных проблем на будущее. И чтобы мы могли еще стать сильнее и с Божьей динамичностью двигаться к тому, к чему Бог нас призывает. Ну что, спасибо вам большое, друзья. Мы сегодня заканчиваем эту передачу, и завтра мы продолжим эту беседу. Будьте благословенны.